Доброго ранку. Сьогодні у нас знову спортивний ранок і чергові гості нашої студії представники жіночого футболу. Олексій, я знаю, що рік тому ви створили юнацький спортивний клуб Багіра і на сьогодні цей клуб вже дійсно ну, має певне ім'я в місті в області. Да. Ми рік тому офіційно зареєстрували свій клуб, а взагалі ми существуємо вже два роки як люди, які розвивають жінський футбол в Керовораді в Києві області. Скажіть, а чому жіночий футбол? Все-таки, ну, я не буду казати, що це екзотично, але все-таки це в певній мірі таки дійсно для нашого міста екзотичний вид спорту. Ну, я працюю тренером в США, тредеру мальчиків, ну, ходив по місті і ну, по дворам виїздів таланти серед мальчиків. І дуже звернув увагу на те, що коли пацани грають в футбол во дворі, то ну, в каждой команде есть одна или две девочки. И это на меня подтолкнуло то, что действительно, что футбол девочкам интересен. Когда я зашел в интернет, посмотрел, что действительно в Украине есть высшая лига, первая, есть чемпионаты Украины по разным возрастам, также у нас, оказывается, сборная есть, да, которая выступает в отборочных турнирах, И я понял, что футбол у девочек будет востребован. И что еще... Подвинула на развитие э, футбола, это женского, это то, что э, помимо того, что девочки будут развиваться как личности, физически, морально. Плюс еще каждая, ну, хочется, чтобы каждая девочка, занимающаяся футболом, кто любит футбол, могла реализовать свою мечту. Ну, у каждой мечты будет разная. Одна захочет э, стать чемпионкой мира и сборной, э, играя за сборную Украины, другая просто сыграть на центральном стадионе города. Третье, просто общаться ну, в футбольной сфере среди, не знаю, мужчин, женщин и так далее и тому подобное. И вот, до речи, у нас сегодня две выхованки клубу. Люба, а как ты пришла в футбол? Ну, с самого, с самого детства у меня было такое, был такой интерес к футболу. Хотелось более э, заниматься профессионально, чему-то учиться. Ну, и с каждым тренировочным днем, наверное, все-таки понимаю, что... Футбол – это одна из самых обязательных составляющих твоей жизни. И все-таки я решила заниматься футболом. К нам тренер Стрельцов Алексей Петрович пришел к нам в школу, но ну, объявил то, что у нас в Кировограде набирается команда. И с первого же дня, когда у нас открылся этот клуб, ну, я, наверное, самая из первых девочек, которая пришла в зал, и мы начали тренироваться. Все-таки так Это был очень радостный момент такой. Яна, ну я знаю, что ты все-таки, на отличие от від любови, э, тренируешься меньше на рік и, можно сказать, ты такая дебютантка в футболе. Я тренировалась с мальчиками, потом мне свой тренер сказал, что открывается женская футбольная команда в ПК Багира. И, и пошла тренироваться зимой в спортзале. Новый коллектив. Сначала напугали, что Колектив обсуждаючий, боялася. Ну, прийшла хороший колектив, тренер хороший. Олексій, а до речі, от, хто займається в вашому клубі? Ну, можна сказати, що там є і маленькі дівчатка, і постарші, як наші. В нашому героїні. клубі основна команда, яка зараз старша, яку треную я, займається дівчаткою 2002 року молодша, І, скажімо, найстарша у нас 93 народження. -го Поэтому ну, диапазон, скажем, возрастной у нас сейчас там не ограничен. Более, ну, как бы в этом диапазоне у нас уже где-то 20 девочек, которые постоянно занимаются. Есть еще группа младших девочек, это первые и третьи классы, которые э, тренируются на базе шестой школы. Поэтому пока у нас на таком уровне идет развитие. Ну, хотелось бы, я думаю, в дальнейшем мы придем к тому, что у нас будут все возрастные категории, представленность даже на чемпионатах Украины. И к этому мы идем. А я знаю, еще в нынешнем уроке, в Литку, вы же выступали на украинском турнире своей командой. Да, мы перед этим сыграли два турнира своих организовывая, да, где помогали мне мои друзья. И потом уже летом, в августе, 2 августа этого года, пришел, пришел вызов на Кировоградскую федерацию футбола представлять женский футбол от области на Кубок регионов среди женских команд. И мы поехали своей командой участвовать. Первый официальный турнир был для нас. И мы поехали своей командой. Где комиссия по силу? Ну, четвертая. Из четырех команд четвертая. Ну, как бы для нас был это неоценимый опыт. Потому что девочки увидели Уровень підготовки інших команд, які займаються, скажімо так, з перших сіми 8 восьми девочки, и вони оцінили свій уровень і посмотрели, ну, на каких уровні зараз ми знаходимося. І скажіть, от, і Люба, Яна, я знаю, що ви виступали на чемпіонаті України, тобто ви перші дівчатка, наша, які поїхали на такий турнір і виступали ви за збірну Миколаївської області. Чому? возможность у нас выступить за Николаев. Играли мы в Скадовске за чемпионат Украины по своему возрасту и 16. Ну, это был огромный опыт, было очень-очень много команд всяких. Ну, первый раз мы играли на большом поле, на профессиональном с девочками, которые более занимались больше лет, чем мы. То есть, ну, команда очень хорошая, тренер очень хороший. Ну, было чему научиться. А, опыт. скажите, вот, научилась вы чему? Можете показать зараз на камеру, как вы умеете жонглевать мячом? Да, конечно. Будь У команді можете спрацювати вдвох? Давай вісім. Давай Просто Це втретє в третю камеру. Дякую. І скажіть, Олексію, де можна так навчитися грати у футбол? Ну, мы сейчас тренируемся, взрослая команда наша тренируется на э, стадионе РЗ. Ну, мы сейчас будем переходить э, уже в зал. Поэтому, кто хочет записаться, может э, позвонить по номеру телефона. Э, я думаю, э, если номер телефона кто не знает, можно обратиться будет в редакцию, да? И вы их дадите. случайно. Да. Также у нас младшая группа тренируется на базе шестой школы. Э, в зале там. Поэтому это пока два места, где мы занимаемся. Также я хочу сказать, что пригласить всех. У нас впервые будет в Кировограде, уже совместно с Федерацией футбола Кировоградской области, проводит, будет проводить чемпионат города по футзалу среди женских команд. Уже шесть команд есть, желающие могут создать свою команду и заявиться, могут еще обращаться в Федерацию футбола с своими предложениями. Дякую. І будемо завершувати. Я думаю, ті, хто хоче, щоб їх діти займалися жіночим футболом, знайдуть Олексія і дійсно побачимо, чи можуть в Кировограді виростити, скажімо так, коноплянку в Юбці. Всього найкращого зустрінемо за тиждень.